Как убрать дребезжание в двери? Значит, у нас дребезжит вот это вот зеркало на ходу. Так, забираемся наверх. Вид сверху. Это зеркало боковое. Можно эту снять крышку, посмотреть, вдруг там что-то дребезжит тоже. Я снимал. Туда запихнул разную такую наполнитель, какой есть, чтобы устранить дребезги. Попроклеивал. И обязательно вот в этом месте тоже капельки клея поставить. Теперь все жестко, четко. Франкенштейн.